Всем привет, друзья. Сегодня у нас будет вот такая вот штучка с напитками. Я буду угадывать напиток. За кого начнем? Давайте с этого красного. Не дивись на трубочку. Um, фанта. Вкус знакомый, да? Далее. Далее. Не спеши, распробуй. И это фанта. Любовный вкус фанта. Кока-кола без сахара. Далее. Да? <laughs> Нет. А, живчикола. Да. Um. Не довести, кыша п'єш. Я думаю, это спрайт. Да? Далее. Не, мне кажется, это ца... Жевчукова. Мне кажется, это Жевчукова. Пусть э... знакомый. Думаю, все знакомые. да, вот ца... это. А это ца... жевчик фанта, кажется. Да? Давай, давай, далее. И це что Не знаю. Еще одна. В а, я узнаю ответ. Все тоже спает. А, не похоже. Похоже? <laughs> ну шо? Mm -hmm. Давай пробуй еще по одному разу и точно скажи, что это. Вот вот смотри. Это кока-кола без сахара. Это кола. Pożywczek Fanta. Dalej. ja wiem, że to. Czy jest Seven Up? Ja, mi się to Seven Up. To ja nie znam. Mnie się też jakieś sprawy. Można podać, żeby. да? Ноль угаданных. Да? Ноль. Ну, тогда цель. Цель, мне кажется, живчик фанта. Кажется. Не вгадую уже, все. <связанных> все уже. Корен. Ну и все, друзья. Мы заканчиваем. Я вообще ни одного ответа не угадал. Так что, так что, я вообще не угадал, если... В шоке, да? Да, я в шоке вообще. Если вы меня э, хотите поддержать, э, э, чтобы я угадал, то подписывайтесь на мой канал и обязательно ставьте лайки. Ну и всем пока-пока!